Последние несколько лет мы с вами активно жалуемся на маркетинг Konami, упрекая японцев в том, что они не торопятся раскрывать все карты сразу, а когда начинают заводить разговор о своем проекте, то рассказывают совсем немного. В общем, нет смысла напоминать вам об этом, поскольку вы это и так помните. Однако, маркетинговая работа японцев в этом сезоне поражает, ведь они целых 3,5 месяца собирали команду из игроков партнерских команд в своем твиттер-аккаунте. И наконец-то эта сама маркетинговая кампания подошла к концу. И вполне вероятно, что после нее мы можем дождаться новостей по eFootball 2022. А может и не дождемся. Об этом и предлагаю поговорить в рамках этого ролика. Но перед тем, как мы приступим, напомню, что ваша активность в виде лайка и комментария способствует продвижению канала. А если вы здесь впервые, то, конечно же, подписывайтесь и прожимайте колокольчик для последующих уведомлений. Как оно зачастую бывает, одна рекламная кампания не может начаться, пока не закончилась другая. И по большей части все посты в официальном аккаунте eFootball, за исключением постов о переносе полной версии, как раз таки и были посвящены кампании по набору топовой команды из игроков партнерских клубов eFootball. Примечательно здесь то, что Konami собирали эту самую команду целых 3 месяца, а того и больше. Почему японцы так затянули с этим фанатским голосованием? Но они на какое-то время замолчали после анонса о переносе версии 1.0.0, и в начале января вся команда, в том числе и люди, ответственные за твиттер-аккаунт, были в отпуске. Вот вам и пожалуйста. Однако это никому не нужное голосование подошло к концу, и мы можем выдохнуть с облегчением, ведь его окончание может означать скорейшее появление новостей по версии 1.0.0. И здесь у нас есть несколько вариантов. Первый. Konami начнут рассказывать о ходе исправления игры в ближайшее время. Это через неделю-полторы максимум. Либо же второй вариант. Будут отмалчиваться вплоть до середины марта, начала апреля, когда подойдет к концу еще одна кампания, которая проходит непосредственно в самой игре. Третья кампания за карточки легенд заканчивается 17 марта, и в отличие от двух предыдущих кампаний не содержит пунктик о том, что она может быть проведена повторно. А скорее всего, это заключительная кампания перед анонсом и новостями по версии 1.0.0. И зная Konami, более вероятен, конечно, второй вариант. Но, как мне кажется, сейчас самое что ни на есть нужно время для того, чтобы вновь подогреть интерес к своему проекту. Вкратце рассказать о новом виде новых режимов, системе трансферного рынка, я не знаю, или просто выпустить уже наконец эту пресловутую дорожную карту без лишних слов. В общем, подытоживая все вышесказанное, идеальнее моменты, чтобы начать действовать, не придумаешь. Воспользуются ли им Konami? Большой вопрос. Хотя, может быть, это все их часть глобального плана, о котором мы рассуждали в одном из роликов, кто знает. Но ваше же мнение, дорогие друзья, я буду ждать в комментариях под этим видео. Не забывайте также поддерживать видео лайком, поскольку именно ваша активность — это двигатель прогресса данного канала. Жмите по красной кнопке подписаться и колокольчику рядом с ней, если находитесь здесь впервые. Мы говорим о PES, eFootball, ну иногда о других футсимах тоже. У меня на сегодня все. Всех благодарю за просмотр и желаю удачи. Несмотря на все последние новости, надеюсь, что мы все сможем прорваться. Поэтому в лишний раз сил и терпения вам, друзья. До скорых встреч!